Всем привет! Давно ничего не записывал. Что творилось с машиной. Так, решил убрать вот эту пленку и виброизоляции сделать. Почему? Потому что этот пакет, он шуршит при скорости от 110 где-то начинает шуметь. То есть сейчас полностью хочу зашумить эти окна и проклеить антискрипом все прилегающие кабеля. Так вот пока выглядит. Ну а так, что делал с машиной, я вот перетянул подлокотник в эко-кожу и здесь эко-кожей перетянул, ромбы сделал, это тоже в эко-коже, строчку пустил. Ну и сам занимаюсь перетяжкой руля, и вот понемножку перетягиваю себя на машине. Вот. Ну и подлокотник тоже обновил. Ну, владельцы Камрюк знают, стираются. Здесь такая полоса идет с завода, проминается, я так думаю, и она упирается потом локтем, когда упираешься, она. Сделали небольшой антихром. Решетка покрашена. Ну, покрашена матовым. Буду перекрашивать. Туманки и сабля в пленке. Пленку не помню, как называется. Ну, хорошая пленка. Вот так вот. Так, подвижки вот после димексида все хорошо. Масло не ест. Меняю масло 5-6 тысяч. Масла разные вообще лил. И Shell лил. Сейчас Kicks залит. Mobil 1 заливал. ESP 5W30. Все хорошо. Ну и плюс до поднятия цен Mobil покупал. Сейчас, конечно, смысла нет уже. Вот. Ну, купил Kicks 5W30 API SP. Ну, 1000 проехал. Пока, в принципе, нормально. После димексида, в принципе, двигатель работает. Уже проехал, наверное, порядка более 10 тысяч, я так думаю. Может, даже и больше. Не помню, сколько был пробег. Сейчас пробег 195 тысяч. Надо будет смотреть предыдущее видео. Не помню. Ну вот, проклеил в таком формате. И антишум или антискрип, не помню, как называется, от шумов. Проклеил участки, где возможно соприкосновение. Здесь надо будет еще сделать. Здесь сделал, здесь. Непонятно, откуда шум идет. Поэтому так сделал, посмотрим. Сейчас буду одевать карту. Все, вот установил карту дверей. Посмотрим, покатаюсь. Надеюсь, будут какие-то изменения. Сейчас хочу почистить лобовое стекло снаружи и нанести антидождь. Сейчас покажу, какое средство. Вот это средство убирает водный камень. В ютубе смотрел автоблогера, вот он посоветовал эту фирму Sealed Bank и черепашка антидождь. Один слой наносил, то есть не сильно хорошо убирает. Один слой наносил, но средний, то есть надо будет несколько слоев сделать. Думаю, эффект будет лучше.
Вот, нанес Sealit Bank. Сейчас буду смывать и наносить антидождь. Вот, нанес. Жду немножко, сейчас подсохнет. И буду располировать. Все. Нанес. Вот, смотрите. Ну, хорошо так. Но эффект лучше стал. Прям в разы лучше. Вот, спасибо за просмотр.